Это сидим в ночное время. Это что такое? Живем в 21 веке. У нас не 21 век. У нас еще 19, а может еще и 17. Так когда же он наступит, 21? О, неизвестно. Неизвестно. Надеемся на лучшее, а получается все время все хуже. Так и останемся на угле и на дровах. На моей памяти здесь как было, так все осталось, ничего не менялось забрать во всех этих Герасимов, Иванов, Петрова, Сидоров, Шойгу, все забрать имущество, отдать людям, которые пострадали, Пострадали, слышите, йдуть обстріли. Йде війна, настояща полноценная Вона нас предали, Росію. предали, предали генерали вышестоящие, которые бізнес за границей, все там, діти там, все там они нас предали. Паніка, хаос, повна зневіра та тотальна безпорадність. Ось що відчувають зараз жителі Курської області, які при всьому цьому не втомлюються записувати відеозвернення до влади та все ще намагаються. вплинути на все, что відбувається. и вимагають пояснень. В итоге враг коварно напал на нашу страну и продолжает нападать на нас. Люди, которые сбежали, Корневский, Суджанский район, Беловский район, Лужковский, Теткино, они сбежали, некоторые, значит, извиняюсь, в нижнем белье. Произошло предательство, никто не предупредил. Структуры власть чиновники, администрация не предупредили, сами сбежали. Вот Корневский район там какая-то, сейчас выдали им, значит, всем главам ведут прием Курских жителей, которые, значит, эвакуировались. Они тут не работали, как они могут вести там прием? Идут обстрелы, вот мы приехали, возможность была до 10 километров от корня. Слушайте, идут обстрелы, идут бои. Наши воины погибают, гибнут. Но на местах проблема как была, так и есть. Как вам? Напишите в комментариях. Нагадую, з вами я Інна Набок, Тож тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на канал і, звісно, ставте лайк, щоб щодня не пропускати мої свіженькі огляди та чергову порцію ахінеї від сусідів. Бо ось головний кінь Путіна знову б'є копитом і чеше щось про те, що Росія насправді то не хоче завойовувати чужі землі. Послухайте, це держиться о том, що давайте, от якби. Исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле, речь не о территориях. Мы чужой земли никогда не хотели. Да не уже! Вот это новина. А про что ж тоді мова? Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились... По як того требують міжнародні права, многочисленні конвенції о правах человека, о правах національних меншинств і как того требують прежде всього устав організації Мінінних Націй. А сам то він чув про цей статут. Вимагає він. Отже, посміховисько. Ми бачили, що Росія робить з людьми в Маріуполі, в Херсоні, Донецьку, в Луганську, на Київщині та Харківщині. Тому такі заяви верх цинізму. Так что, на самом деле, не имеет смысла слушать всю цю словесную диарею Лаврова. Знаете что, давайте краще разом поднимать наш боевой дух и примером смотреть на то, как он постепенно, но впевнено закінчується в окупантів. оккупантов. Люди не меняются, люди не имеют ротаций, люди не имеют возможности морально и физически отдохнуть. Я думаю, ни для кого не секрет, что нахождение в э, таких условиях, как зона СВО, боевые действия, очень сильно влияет на психику, травмирует людей. И чем больше человек там находится, тем меньше шанс, что он оттуда вернется. Нет абсолютно никакой ротации. Но мой патриотизм начинает заканчиваться, Владимир Владимирович и Андрей Ромович, потому как... Отношения не улучшаются, отношения не меняются, люди э, кончаются, а нас менять никто не планирует. Ох, как файно. И что ждали? не зупиняйтеся. Зарплату какую-то они не получают, да? говорят, мы будем две трети платить вам, да. Плюс какая-то помощь, 10 тысяч, 15 тысяч тоже не получают. Отказывают большинству. Это кощунство, как можно прожить на 10 тысяч людям, которые остались без крова, без всего забрать во всех этих Герасимов, Иванов, Петрова, Сидоров, Шойгу, все забрать имущество, отдать людям, которые пострадали, пострадали. Слышите, идут обстрелы, идет война, настоящая полноценная война. Нас предали, Россию предали, предали генералы вышестоящие, которые бизнес за границей, все там, дети там, все там, они нас предали, предали Россию. Розстріл не ниже, суда на передовую, йому що забрать всіх роченіки на войну, государствену думу на війну, всіх на війну. серйозно не вже прозріли. Це ж треба трохи більше місяця. Триває операція в Курській області, а громадяни Арефії вже не так той сильно радіють. Ба більше від сьогодні для одного мешканця Курська взагалі не існує ні першого каналу, ні російських артистів. Это же вид, как дупекло, что навіть все улюбленці улюбленцы попали в немылись. Москва Эти... Московская устроила эту новую волну, заплатили миллиард денег, крутой, это геи, это... я их буду называть, потому что для меня сегодняшнего дня не существует, не существует ни первого канала, никаких артистов не существует на этом белобрысого шамана, тратят миллионы денег, чтобы возил, пел песню русский. В это время гибнут наши дети. Мы собираем по крохам на квадрокоптеры, на нивы, на шлемы, на трусы. Мы помогаем нашей армии. В это время вы устраиваете концерты на миллиарды рублей, на миллиарды рублей наших законопослушных граждан, которые помимо того, что собирают деньги, еще платят налоги. Почему вы не едете туда? Что за пир во время чумы? Вы что в ваших бошках происходит? В ваших бошках. бошках. Вы иногенды. Я вас объявляю всех иноагентами, Потому что в то время, когда гибнут наши дети, берут их в плен, вы поете и зарабатываете. Вы кайфуете, вы гуляете. Вы что? Вы ж, лимита московская. Вы все иногенды. Собирайтесь, уматывайте в эту свою Америку. Надо, чтобы Бастрыкин возбудил уголовное дело против вас. Потому что вы иногенды. Потому что этот миллиард денег можно было купить кучу карток квадрокоптеров и выиграть уже войну давно. Уже забыли про нее. Короче, ребята, что-то творится непонятно, что происходит, где враги. Я, я, считаю, что это главное командование, это вообще бардак. Вы, наверное, реально живете, мы живем с вами в разных странах, потому что я не понимаю, как может страна воевать на нашей территории. Враг пришел, убивают наших детей, а вы устраиваете концерты, плесульки, ха-ха-ха, хи-хи-хи. Ребята, так дело не пойдет, друзья мои, что-то происходит. Я объявляю всех этих певцов, певиц, этих шансонеток, этих... Это й это враги народа. Ось це так поворот. Тепер у них там що виходить? Вороги серед своїх. Далі що цікавіше, бо їхні діти, які виїхали з Федерації, хочуть одного більше туди ніколи не повернутися. А не боїтеся, що вас будуть в Росії вважати придательниця. Будуть уже, уже так уже. Тобто так ви только... Так. Да. В России сразу, как только узнали, что мы говорим, что нас не обижают украинцы, сразу считают, что мы предатели. Ну, как иначе? Ну, вы же правду говорите. А какая разница? Правительству все равно. И у меня нет варианта даже возвращаться в Россию, потому что мне сразу начнут приставать корреспонденты, возможно, даже ФСБ, я не знаю. А вы хотите выехать в с бабушкой в Украину? Да, да, мы в принципе хотели, ну, я в принципе хотела в Европу поступать после этого года. Ну, я не знала, що там. А сейчас вот, если якщо вийде, то через ну, с помощью того, що я буду в Україні, легче поступити в Європу. В школу пішла спокійно в хоч в Україні, бы закончила. Ну а тут що виходить, ось щоб все це зрозуміти, їм просто треба було, щоб війна прийшла прямо до їхніх домівок. Як думаєте, напишіть. Але куди цікавіше, те, що тепер там не тільки серед ось всіх цих мешканців Курщини бунти. А тепер вже навіть російські вояки, які зараз все ще намагаються втримати оборону прикордоння, втомилися мовчати. Противник накатуває. что саме по себе для меня удивительно, значит у нього є резерви, он как-то їх протягиває, продовжувати через границю. Раз вот даже обтіяли у Динов сказав, що ми відбиваємо накати. Не ми накатуємо, а ми відбиваємо накати. Ну, значить, противник есть какие-то сили резерви. О, питатися, що атакувати нашу позіці цікаво. А от де зараз їхній головний тікток вояка Алеудінов? Хоча як винерне з дна, то я вам обов'язково розповім. Ну а поки достатньо і цих заяв російських військових. Бо як бачите, все вони розуміють, все бачать. Тож і визнають, що ми сильніші. Ну і визнають, що вища військове керівництво їх просто кинуло призволяще Ну а ми ж виходить, знову руйнуємо ось всі ці фейки про те, що Росія сильна і могутня. Ми знову буквально розбиваємо вщент пропагандистські заяви про те, що там на Росії сила селена, бажаючих відправлятися на війну. Бо як бачите, попри заяви рупорів Кремля, що Росія досі має величезний мобілізаційний ресурс, все це насправді ніякий не потенціал. А так, чергова мильна бульбашка. такі собі байки з блакитних екранів та пропагандистських студій. В чем дали, тем меньше верят навіть оккупанты. По телевизору рассказывают о том, как очень много добровольцев идут на контракт, все дела. Не спорю. Возможно. Сам не видел, не знаю. Так может нас кто-то начнет менять? Может, которые который год уже находятся там, начнут демобилизовывать? Может, пора закончить с частичной мобилизацией, раз мы решили набирать контрактников. Вам не кажется логичным, что э, человек, отслуживший год своего контракта, подписавший на год, вот я имел э, свои, э, так скажем, причины подписывать контракт на год? Потому что я ждал, э, что я отработаю год, приеду и буду заниматься с детьми. Коїх у мене немало, і мене не увольняють. Та знаєте, що найцікавіше у всій цій сповіді окупанта він не стільки втомився від війни, скільки хоче трохи більше на ній заробляти. От і все. Тож повірте, мова тут не про патріотизм чи якесь просвітлення. Типу окупанти прозріли і більше не хочуть вбивати. Ні, ні, криваві рублі їм зовсім не пахнуть, аби їх тільки більше було. Обішають але обіщають перешот четвертий місяць. Я получаю 19, 20, 30 тысяч рублей в месяц, находясь, будучи в зоне СВО. И постоянно я слышу, что мне пересчитают, придет пересчет. А я доживу до этого пересчета, Владимир Владимирович. Что в Питере и в Москве люди получают по 2 миллиона единовременно. В Губкине и Старомосколе по 800 тысяч. Это получается, что я неполноценный или что? То есть моя жизнь дешевле? Так виходить, що ли, Владимир Володимирович, що я треба було довести. Вони правда готові вбивати за гроші. Тільки от апетити їхні ростуть, як і кількість чорних пакетів, яких вони повертаються додому. Тому не думаю, що Путін поспішить задовольняти їхні прохання. Отже, грошей окупанти так і не побачать. Ну а їхні рідні, які теж так сильно чекають на ці гроші, так і залишаться виживати у занедбаних нетрях. бо дося живут ось так. Уедем в сельскую местность, где поговорим с местными жителями и послушаем, что они нам расскажут. Это «Глаз народа». Что за Новоминецкий, конец улицы, 176 дома. Это сидим в ночное время, это что такое? Освещения ночного нету. Да, стыдно сказать, 21 век, живем в 21 веке. И так дело в том, что у нас не то, что нет асфальта, дороги не гридируются, вот немножко подсыпали. И работы тут нету. Здесь была животноводческая ферма. Вот за деревьями, за вышкой. Тут у нас была огромная ферма. Было, отделение было здесь, отделение было Новосецком, отделение было в, в конце хутора. Есть какие-то мечты? Вот, как бы ты хотел видеть, чтобы было вокруг? Я бы хотел работу с нормальной зарплатой. Это ну, проблема, я считаю. Ждут тебя где-то в других местах, на твой взгляд? Я думаю, что нет. Но в других местах есть свои люди. Веришь, что сюда придет цивилизация? Сомневаюсь. А как же так жить? Сложно. Зачем же люди сюда будут ехать? Ну, будет, так сказать, мини Где-то по Москвам шляться, по северам. А тут приезжать будут, отдыхать. Бабушка, а что за последние 20 лет здесь появилось? Ничего. Вон, грязь кругом, все кругом. Трава и вот это вот так появилось. Что будет дальше-то, как вы думаете? Понятия не имею. Вы как в 19 веке, что ли, с колодцами живете? Да, будем говорить, что так. У нас не 21 век, у нас еще 19, а может еще и 17. Так когда же он наступит, 21? О, неизвестно, неизвестно. Надеемся на лучшее, а получается все время все хуже. Это у нас один колодец вот на большую часть хутора. И он, считаю, у нас один. Мало у кого здесь есть скважины. Вот просим отремонтировать нам колодец, но у нас администрация не находит ни денег, ни, э, ни желания, вообще никак и ничего. Как у нас э, отзываются, надо ремонтируйте, надо делайте. Что ж, знаете, мои комментарии тут зайве. Я вам показала, вы ж делитесь своими. Пишите, я все прочитаю. Поспілкуємося. Ну и нагадую, давайте невпинно поддерживать Збройні силы Украины чтобы они как можно усі освободили все наши территории от оккупантов. С вами была я Инна на бок. Берегите себя, берегите Украину. И увидимся!